Роберт Рождественский. Его стихи звучат повсюду. Таежные цветы. Не привез я таежных цветов. Извини, ты не верь, если скажут, что плохи они, если кто-то соврет, что об этом читал. Просто эти цветы луговым не чета. В буреломах, на кручах пылают жарки, как закат, как облитые кровью желтки. Им не стать украшением городского стола. Не для них отшлифованный блеск хрусталя, не для них. И они не поймут никогда, что вода из-под крана — это тоже вода. Ты попробуй, сорви их, попробуй, сорви. Ты их держишь, и, кажется, руки в крови. Но не бойся, цветы к пиджаку приколи. Только что это? Видишь, лишившись земли, той таежной, неласковой, гордой земли, на которой они на рассвете взошли, на которой роса и медвежьи следы начинают стремительно вянуть цветы. Сразу гаснут они, тотчас гибнут они. Не привез я таежных цветов. Извини.